Это продукт, который в Украине многие, когда видят наш каталог, говорят, это не может быть, чтобы это было сделано в Украине. И э, по Украине мы продаем всего лишь 2% лодок, 98% лодок мы продаем по всему миру. Это гордость за страну, гордость за людей, которые в наше время в таких условиях могут производить качественный продукт, который конкурирует с европейскими брендами, мировыми брендами. Мы надеемся на то, что снимутся пошлины в скором времени, пошлины на комплектующие, которые мы завозим для производства лодок. Если высокие пошлины на импортные товары, соответственно, у нас неконкурентоспособная будет цена для европейских рынков. Выход на большой рынок, где очень много конкурентов, у тебя это хорошо, потому что это заставляет работать над собой вот, и сделать продукт лучше или отличный от того, что уже есть на рынке. За прошлый год мы выросли на 30%, а в этом году мы хотим вырасти тоже на такой же процент.